Аэропорт был переполнен, люди спешили, чемоданы гремели по кафелю, объявления сыпались одно за другим. Среди этой суеты стоял Алексей, 20-летний студент, с простым рюкзаком и усталым видом. Он собирался лететь домой после стажировки, когда заметил, что у стойки регистрации растерянная иностранка отчаянно пытается что-то объяснить девушке-администратору. «Мэм, я не понимаю вас», — повторяла сотрудница на русском, пожимая плечами. Женщина выглядела растерянной и на грани слез. Алексей подошел ближе. Он знал немного английский, не идеально, но достаточно, чтобы попытаться помочь. «Excuse me, may I help?» – неловко произнес он. Женщина облегченно кивнула, показав билет и телефон. Выяснилось, что ее рейс задержали, и она не понимала, куда идти. Алексей пытался объяснить, показывал на табло, жестикулировал, но у него не все получалось. Толпа позади начала раздражаться. «Ну сколько можно? Люди торопятся. Да наймите переводчика». И вдруг из задних рядов раздался громкий, уверенный голос. «Переведу за $500. Толпа засмеялась. Алексей обернулся и застыл. Перед ним стоял высокий мужчина в дорогом пальто, с часами, которые стоили, наверное, как вся его жизнь. Его знали все: Сергей Волков, миллиардер, владелец крупной компании, один из самых влиятельных людей страны. Он улыбнулся, будто это просто шутка, и добавил: «Шучу, конечно, хотя, время – тоже деньги». Толпа снова засмеялась. Алексей покраснел, но не отступил. «У меня только 500 рублей. Но если нужно, я заплачу», – сказал он тихо, но уверенно. На лице Волкова мелькнула тень удивления. Смех стих. Миллионер подошел к ним, наклонился к женщине и спокойно, идеальным английским, перевел все, что нужно. Потом помог ей найти нужный выход и даже донес ее чемодан. Когда он вернулся, Алексей стоял смущенный, не зная, что сказать. Волков посмотрел на него и сказал спокойно, но с теплом: «Иногда помощь стоит дороже денег, парень. Не теряй это качество». Он ушел в зал вылетов, оставив всех в легком шоке. Алексей еще долго стоял неподвижно, чувствуя, что этот случай почему-то изменит его жизнь. Алексей все еще стоял у стойки, наблюдая, как миллиардер, которого он привык видеть только на обложках журналов и в новостях, спокойно разговаривает с иностранкой. Волков говорил уверенно, без спешки, с легкой улыбкой, и женщина, кажется, впервые за последние 20 минут расслабилась. Он объяснил ей, куда пройти, что рейс задержан, и даже вызвал сотрудника, чтобы ее проводили. Когда та, наконец, поблагодарила его и ушла, зал аплодировал, кто-то даже снял все на телефон. Волков повернулся к Алексею. «Значит, 500 рублей, говоришь?» – с легкой усмешкой спросил он. Алексей смутился. «Я просто хотел помочь. Не думал, что это будет выглядеть глупо». Миллионер покачал головой. «Нет, это не глупо. Знаешь, сколько вокруг тех, кто просто отведет глаза и пойдет мимо. А ты остановился». Он сделал паузу, словно раздумывая над чем-то, потом добавил: «Деньги – это всего лишь инструмент. А вот поступки, они показывают, кто ты на самом деле». Алексей не знал, что ответить. В груди появилось странное чувство, смесь гордости и смущения. Он не ожидал, что случайный поступок привлечет внимание такого человека. Волков посмотрел на часы, достал из кармана визитку и протянул ее. «Если когда-нибудь понадобится работа или совет, позвони. Я не обещаю чудес, но поговорим». Алексей осторожно взял визитку. На ней было всего несколько слов. Сергей Волков, Волков Групп, и номер телефона, напечатанный на плотной, дорогой бумаге. «Спасибо», — выдохнул он, — «не мне, себе поблагодари. Ты сделал то, что многие даже не попытались бы». Волков направился к бизнес-залу, а Алексей остался стоять, держа визитку, как нечто священное. Он чувствовал, что судьба только что открыла перед ним дверь, и теперь все зависит от того, осмелится ли он в нее войти. Прошла неделя, Алексей все еще держал ту визитку у себя в кошельке. Несколько раз он брал ее в руки, читал имя Сергей Волков и снова прятал обратно. «Звонить или нет?» – думал он. Казалось, что это что-то вроде сна. Миллиардер, с которым он случайно столкнулся в аэропорту, навряд ли вспомнит обычного студента.
Но на 8-й день телефон зазвонил сам. «Здравствуйте, это Алексей», — раздался уверенный мужской голос. «Да», — говорит помощник Сергея Николаевича Волкова. Он просил передать, что ждет вас завтра в 10 часов в офисе Волков Групп. Не опаздывайте. Алексей застыл с телефоном в руке. Ждет меня. Зачем? Он сам объяснит. Дефис. На следующий день, в 9 часов 40 минут, Алексей стоял у огромного стеклянного здания в центре города. Люксовые автомобили, строгие охранники, зеркальные двери, все казалось чужим, как кадр из фильма. Но он собрался с духом и вошел. На ресепшене девушка в деловом костюме вежливо улыбнулась. «Вы, Алексей, вас уже ждут. Проходите, пожалуйста, на 25-й этаж». Лифт поднимался почти беззвучно. Алексей чувствовал, как сердце колотится все сильнее. Когда двери открылись, он оказался в просторном офисе с панорамными окнами, где виднелся весь город. У окна стоял Волков, в руках чашка кофе. Он обернулся и улыбнулся. А вот и наш герой аэропорта. Алексей смутился. «Здравствуйте, Сергей Николаевич. Я даже не думал, что вы помните. Я запоминаю тех, кто выделяется. А ты выделился. Не деньгами, не одеждой, поступком». Он жестом предложил присесть. «Ты тогда сказал, что учишься на программиста, верно?» «Да, но учебу тяжело оплачивать. Подрабатываю курьером. Знаешь, я тоже когда-то разносил пиццу. Только тогда у меня не было никого, кто бы протянул руку. Поэтому я и решил помогать тем, кто этого достоин». Волков сделал паузу, глядя прямо ему в глаза. «Хочу предложить тебе не просто работу. Хочу проверить, насколько ты готов к возможностям. Завтра приходи снова, утром тебя ждет первое задание». Алексей попытался спросить, какое именно, но Волков только улыбнулся. «Увидишь. И не волнуйся, это не экзамен. Это шанс». Когда Алексей вышел из офиса, у него дрожали руки. Он не знал, что ждет впереди, но чувствовал одно – эта встреча перевернет его жизнь. На следующее утро Алексей проснулся раньше будильника. Он почти не спал всю ночь, мысли о предстоящей встрече крутились в голове без остановки. Он выгладил единственную чистую рубашку, начистил старые ботинки и несколько раз пересмотрел маршрут, чтобы не опоздать. Когда он вошел в офис Волков Групп, сотрудники уже спешили по коридорам, держа в руках папки и ноутбуки. Все выглядели уверенно и деловито, а Алексей чувствовал себя чужим, студентом, случайно попавшим в другой мир. На ресепшене та же девушка с улыбкой сказала: «Алексей, Сергей Николаевич ждет вас в переговорной комнате». Переговорная была просторной, белые стены, длинный стол и огромная панорама города за стеклом. Волков сидел в конце стола, просматривая документы. Когда Алексей вошел, он поднял взгляд. «Точно вовремя. Это уже хорошо», — сказал он, — «садись. У меня к тебе одно простое задание». Он протянул планшет. На экране длинное письмо на английском, адресованное некоему зарубежному партнеру. Это письмо написал мой менеджер. Оно должно было быть отправлено вчера. Но я хочу, чтобы ты перевел его, не слово в слово, а смысл. Сделай так, чтобы получатель почувствовал уважение, искренность и желание сотрудничать. Сможешь. Алексей напрягся. Его знания английского были средними, но он понимал идею. Он сел, открыл заметки, стал читать текст, медленно, вдумчиво. Фразы вроде «We hope for beneficial cooperation» он переписывал как «Мы верим, что вместе сможем создать что-то великое». Он не просто переводил, он пытался передать эмоцию. Прошло 20 минут. Волков молчал, наблюдая, как парень работает. Наконец Алексей положил планшет и тихо сказал: «Готово». Волков пролистал документ, поднял брови. «Интересно, ты не переводчик, но уловил то, что пропустил мой топ-менеджер». «Хорошо, но испытание не закончено». Алексей удивился. «Будет еще одно». «Да». Волков встал и подошел к окну. «Ты показал, что можешь работать головой. Теперь посмотрим, как ты поступаешь сердцем». Он протянул телефон с открытым сообщением. В нем было написано: «Больше чем, нужно убедить инвесторов, что проект готов, хотя он пока не работает. Это важно. Поддержи ложь ради компании». Алексей почувствовал, как внутри все похолодело.
Он поднял глаза. Это шутка. Волков ничего не ответил. Ты ведь хочешь карьеру, Алексей. Иногда люди закрывают глаза ради успеха. Что бы ты сделал? Комната замерла в тишине. Алексей вздохнул и сказал: я не стану врать, даже если это принесет прибыль. Лучше потерять деньги, чем совесть. Волков посмотрел на него долго, почти испытующе, а потом медленно кивнул. Ответ принят. Испытание окончено. Алексей не понял, провалил ли он или, наоборот, прошел. Но в глазах Волкова мелькнула улыбка, короткая, едва заметная, но настоящая. Дефис. Когда Алексей вышел из офиса, он чувствовал, что что-то важное произошло. Он не знал, что его честность сейчас стоила куда дороже, чем любые $500. После того разговора Алексей не находил себе места. Он вышел из офиса, но не мог перестать думать. Это была ловушка, или он действительно предлагал мне участвовать в обмане. Он шел по улице, и холодный осенний ветер обжигал лицо. Внутри все кипело, страх, сомнение, но и странное чувство правильности. Он знал, сделал то, что должен был. И все же, где-то глубоко внутри сидела тревога, а вдруг я все испортил. Дефис. На следующий день, ближе к вечеру, Алексей получил сообщение. Больше чем, приходи завтра. 9 часов, тот же кабинет. Он понял, что проверка продолжается. Дефис. В кабинете Волков сидел в кресле, спиной к двери. На столе лежала кипа документов, и рядом, та же папка, что и вчера. «Садись, Алексей», — произнес он спокойно, не оборачиваясь. Алексей сел, чувствуя, как ладони покрываются потом. «Я вчера показал тебе сообщение. Многие бы согласились. Знаешь, сколько людей я тестировал за последние 2 года? Не знаю, 28. Из них 23 сказали, ну, ради компании можно. Остальные начали оправдываться. Только 2 ответили сразу, я не буду лгать. Теперь, ты 3-й». Алексей не верил своим ушам. То есть это было испытание. Волков обернулся и впервые за все время улыбнулся открыто. «Конечно, думаешь, я стал бы проверять новичка настоящим обманом? Нет, парень, я просто хотел узнать, какой ты человек. Потому что знания можно купить, а совесть нет». Он подошел ближе и сел напротив. «Я много лет строил бизнес, и знаешь, чего не хватает в мире денег? Людей, у которых сердце еще живое. Ты доказал, что у тебя оно есть». Он откинулся на спинку кресла. «Ты поступил правильно, и именно поэтому теперь я хочу сделать тебе настоящие предложения». Алексей не знал, что сказать. Все происходящее казалось нереальным. «Я не ожидал, я просто говорил, как чувствовал». «Именно поэтому я тебе верю», — ответил Волков. Он взял конверт и положил на стол перед Алексеем. Внутри лежал договор, предложение стажировки в компании на 3 месяца. Внизу стояла подпись «С.Н. Волков» и сумма $500 США в день. «Помнишь, как в аэропорту я сказал, переведу за $500, улыбнулся Волков. «Теперь это не шутка, заработай их честно». Дефис. Алексей не мог поверить своим глазам. Его сердце билось быстрее, чем когда-либо. Он встал, не зная, благодарить или просто молчать. «Спасибо вам, я не подведу». «Не мне спасибо, себе, это ты заслужил». И в тот момент Алексей понял, испытание закончено, но путь только начинается. Прошла неделя с того дня, как Алексей подписал контракт. Каждое утро он вставал раньше солнца, надевал костюм, который купил на последние сбережения, и ехал в офис. Ему все еще казалось, что он живет не своей жизнью. Он, обычный студент, вчера доставлявший пиццу, теперь сидит за компьютером в одном из самых мощных бизнес-центров столицы. Но больше всего поражало не это, а отношение Волкова. Дефис. Первое утро стажировки началось не с лекции или поручений, а с простого разговора. Волков зашел в кабинет, где работал Алексей, и сказал: «Пойдем со мной, хочу показать тебе, где начинается настоящий бизнес». Они спустились на нижний этаж, где находился отдел технической поддержки. Там работали десятки сотрудников, кто-то чинил оборудование, кто-то обслуживал клиентов, кто-то просто таскал коробки. «Видишь», — сказал Волков, — «вот здесь, сердце компании.
Не я, не директора, а эти люди. Без них ничего бы не работало. Он повернулся к Алексею. Если когда-нибудь станешь руководителем, помни, уважай тех, кто ниже тебя по должности. Потому что без них ты – никто. Эти слова запомнились Алексею навсегда. Дефис. Прошло несколько дней. Алексей быстро вникал в дела, помогал переводить документы, проверять отчеты и даже участвовал в совещаниях. Он не был самым умным, но был самым внимательным и честным. Однажды вечером Волков позвал его в кабинет. «Садись, хочу кое-что обсудить». Он открыл папку с графиками и отчетами. «Знаешь, многие на твоем месте пытались бы выслужиться, показать себя гением. А ты просто работаешь, без пафоса. Это редкость». Алексей пожал плечами. «Я просто стараюсь быть полезным. Деньги – это не главное. Главное – не подвести доверие». Волков засмеялся тихо, с одобрением. «Вот поэтому ты здесь. Деньги – не цель, а не следствие правильных поступков». Он встал, подошел к окну и продолжил. «Знаешь, Алексей, когда-то я был таким же, как ты. Молодым, без связей. Я однажды перевел письмо бесплатно, просто потому, что человек нуждался в помощи. Тогда я понял, добро возвращается. Пусть не сразу, но возвращается всегда». Он обернулся и добавил: «Ты получил свою первую оплату, $500. Но это не за работу. Это за принципы, за то, что не предал себя». Алексей молча смотрел на него. Эти слова будто прожигали сердце. Он понял, что впервые в жизни его ценят не за то, что он умеет, а за то, кто он есть. Дефис. Позже вечером, уже дома, он достал тот самый конверт с первыми деньгами и долго смотрел на него. Это были не просто купюры. Это было напоминание, честность всегда окупается. Он аккуратно положил их в ящик стола и записал в тетрадь. Больше, чем первый заработок. Честно, без страха, без компромиссов. И где-то в глубине души он чувствовал, это только начало. Прошло полгода. Для кого-то это всего лишь 180 дней, но для Алексея – новая жизнь. Он уже не был тем застенчивым студентом из аэропорта. Теперь он уверенно ходил по коридорам Волков Групп, обсуждал проекты с менеджерами, переводил деловые письма, вел презентации на английском. Но главное, он оставался тем же человеком, скромным, честным и благодарным. Дефис. Однажды вечером Волков вызвал его в кабинет. На столе стояли 2 чашки кофе, как будто он ждал не подчиненного, а друга. «Садись, Алексей, есть разговор». Алексей сел, стараясь не показать волнения. «Ты знаешь, я редко ошибаюсь в людях. Но в тебе я был особенно уверен. За эти полгода ты не только стал частью команды, ты изменил атмосферу в компании». Удивился Алексей. «Да, раньше у нас каждый гнался за прибылью. Теперь я слышу, как ребята говорят, главное, не деньги, а доверие. Это от тебя пошло». Один честный человек способен заразить честностью целый коллектив. Он замолчал, потом достал из ящика папку и положил ее перед ним. «Это проект, наш новый международный контракт. Я хочу, чтобы ты возглавил переговоры по переводу и коммуникации. Не бойся, я тебе доверяю полностью». Алексей почувствовал, как внутри все сжалось. «Но я ведь всего лишь стажер. Был, с сегодняшнего дня, сотрудник компании. Полноценный. И, если продолжишь в том же духе, когда-нибудь займешь мое место». Дефис. Через неделю в компании проходил ежегодный корпоратив. Большой зал, сцена, десятки сотрудников, смех, музыка. Волков поднялся на сцену с бокалом в руке. Все сразу притихли. «Друзья, этот год показал мне кое-что важное. В мире, где все измеряется цифрами, все еще есть место человеческим поступкам. Полгода назад я случайно встретил в аэропорту одного молодого человека. Он пытался помочь незнакомке, не требуя ничего взамен. И этот поступок изменил не только его жизнь, но и мою компанию». Он сделал паузу и посмотрел в залив. «Алексей, поднимись-ка сюда». Зал зааплодировал. Алексей вышел, немного растерянный, но с гордостью. Волков обнял его и сказал: «Тогда, в аэропорту, я сказал, переведу за $500. Сегодня я понимаю, это была не шутка, а судьба.
Потому что этот парень перевел не просто слово, он перевел понятие честности в реальность нашего бизнеса. Аплодисменты взорвали залив. Кто-то кричал «молодец», кто-то снимал на телефон. Алексей стоял, едва сдерживая эмоции. Он взял микрофон и сказал: «Спасибо вам, Сергей Николаевич. Но если честно, это вы научили меня главному, иногда один добрый поступок может стать началом всей жизни. И если у вас есть возможность помочь, не ждите $500. Просто сделайте это». Зал снова взорвался аплодисментами. Волков улыбнулся и сказал тихо, только ему: «Теперь ты понял, почему я смеялся тогда? Да, потому что жизнь иногда платит куда больше, чем деньгами». Они посмотрели друг на друга и рассмеялись. Это был смех двух людей, учителя и ученика, которых свела судьба, чтобы напомнить всем. Больше чем кружащаяся звезда, иногда одно доброе дело действительно может перевести тебя не с языка на язык, а из бедности к успеху.